Здравствуйте, дорогие подписчики, с вами я, Миска Коротышка. Сегодня я вам покажу, как построить печь. Вот такой, камин. Вот как он выглядит. Вот это вот это без этого. Это я специально вот так, то есть. Ну, смотрите, как это построить. Делаем стенку. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Короче. 2, 3, 4, 5, 6. Тут 6, тут 6. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 6, 9. Значит так, делаем вот так. Раз, 2, 3, 6. Вот так. Потом делаем в длину 9. Раз, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Извиняюсь. Потом вот так. И это все выполняем. Я специально сделала 5 минут, чтобы вместился сундук. Так, ребят. Вот так, вот так. Ну, то есть вот так повторяем за мной. Вот так. 1, 3, 4, 5, 6. Ну, не знаю. Ну, как угодно. Ребят, я вам покажу, как надо дальше сделать. И сейчас я остановлю. Ребята, готовьте, тут ничего даже не затеял. Вот как вам видно. Я просто камень взял, ну не знаю зачем. Просто поменять его хочу. Вот сейчас я вам покажу. А дальше мы сейчас продолжим. Потом мы делаем это. И нам еще понадобится. Потом нам еще понадобится. Так, и еще нам понадобится красный камень. Там сейчас вот где-то вот тут вот эту кнопку железную, ну как вы хотите. Ну и потом мы ставим вот тут вот. Тут мы ставим этот как там раздатчик. Так, раздатчик вот тут. Раздатчик ставим вот так. И потом вот тут вот, где я поставил, тут. Вот тут ставим вот так. Ну, то есть вот так. Потом в эти мы вставляем наше огниво и пролаживаем. Вот так. Давайте мы еще сделаем вот так. То есть нужно и сократить даже. Вот так. Вот так. Все готово, ребят. Теперь вместо вот этих вот блоков вставляем вот это вот. Так вот. Так.
поставим тут рычаг. И вот так. Блять. Пиздец. Извиняюсь, ребят. Ну вот, я так просто не могу. Ну, мы уже поставим, так что можно убирать все. Вот так. Там, все. Там мы тут ставим вот так вот. Вот так. И потом эти вот блоки берем наш сундук. Вот сколько же времени? Вот так вот. И вот так вот проставляем эти все сундуки. Потом да, правильно. Стенку неправильно вышли. То есть, ребят, извините, пожалуйста, нам еще надо расширить стенку, тот, кто уже начал делать, лучше так не делайте на моем канале. Ну, а я вам сейчас покажу, когда расширю. Ребята, все сделал. Ну, и продолжаем дальше. Потом мы ставим вот так. И вот это вот мы закрываем. То есть у нас должно вот так получиться и вот так. Бля, вы можете тут еще какие-нибудь картины. Но переходим к активированию. Как мы будем активировать? Мы ставим вот это вот сюда и вот это вот активируем. Таким вот образом. Вот так, раз. Так проводим. Вот сюда. Все. Вот так. То есть, ну вот так. А потом мы то же самое приложим. Так вот это. То есть у нас вот так должно получиться. Дальше. Ну, знаете, почему я вот тут вот эти вот сильные блоки не положил? Потому что вот сейчас я покажу, а то некоторые могут не увидеть. Вот эти вот. Почему я тут блок не положил? Вот потому что вот тут вот тут, где я пометил красный. Тут потому что будет, знаете, что потолок, который надо вот так пролаживать. Ну, я потом покажу, может сам добавить, но если ты там вам в доме строите там, ну, как хотите. Ну, что еще тут? Блядь, ну что так лагает? Может у вас тут не лагает, а у меня лагает. Так. Картинки, наверное, не обязательно картинки. Ну ладно. Но сейчас нам сейчас надо, ну я думаю уже, может что-нибудь там осталось, и мы не доделали. Ну все осталось. И потом, ой, я вам покажу, как эти вот это все активируется. Все это я ни у кого не крал, я сам это все сделал. Так. Ну, можете разные там цветочки добавить. Интересно, чем-то отличается. Ну, видите, уже 10 минут. Ну, такая вот печка получается. Фоткаю вот так. И давайте покажу его. Вот я вам хочу погреться. Вот как сзади все это выглядит. Вот. Там тоже так. Надо вот это удалить. Все. Готово. Все. А теперь проверяем. Я хочу погреться. Все погрелся.
Давайте выключим. Давайте. Я хочу погреться. О, хорошо. Наконец-то я погрелся. Хорошо. Теперь надо мне выключить. Вот так. Все. Ну, я на этом буду заканчивать. Сейчас еще раз сфоткаю и выложу в Инстаграм. Так. О, бля, горит. Там камнем как-то. Ну, ребята. Так вот. Что она начала? Ну, другие фоткали этот цвет. Блин, куда-то там ушел и все, блин. И давайте сзади сфоткаю. Сфоткаю, вы можете не смотреть. Не обязательно. Вот. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем удачи, всем